это у нас имперский флаг. Почему вы их тримаете? А, потому что был такой базарский, знаете, вот, в 1612 году он освободил от поляков ну, нашу родину. Вот, и в честь этого мы устроили такое как бы, шествие, поддержать этот праздник большой. Вот так вот. А вот это на жёлтом прапоре какая символика? Это что означает? А, это символ Перуна вот, он, ну, звезда, звезда. Это символика славянского единства организации. Для наших, для наших, для наших, для наших. Несмотря на то, что уже идет многолетняя пропаганда пути в Европу, есть люди, которые показывают, которые считают, что наш путь вместе с Москвой, вместе с Минском. Это наш выбор, это наша цивилизация. И мы вернем все, что мы потеряли после 1991 года. А угода про ассоциацию, я куда на это, по большому счету, это кабальный договор, потому что Украина открывает свой рынок, не получая взамен практически ничего. То есть мы а делаем очередную неоправданную уступку Европе и при этом рвем отношения с Россией, с которой у нас гораздо больше общего и в экономике, и в политике. То есть ассоциация это полная капитуляция украинской внешней политики. م oh, لسبي <laughs>